Елена Василенко, сейчас вы организуете совместные пленэры? Сколько стоит мастер-класс и зарубежный? Организую, конечно, на сайте выложена информация о прошедших классах и о тех, которые в будущем будут, еще не выложены. Потому что размышляю о весне. Есть идея провести мастер-класс в Риме непосредственно, причем акварелью. Я об этом попозже расскажу. Такой скетч-класс. Я не так давно был 3 дня в Риме. Мы с Ольгой Селиванчик погуляли и в поисках точек, где будем писать, где это возможно. Красивейший город Земли, самый красивый, по мне. И пописать там очень хочется. Буду об этом вас извещать. Сколько стоит, на сайте будет указано. Обычно это 200 евро, полный день работы. В России мне интересно сделать зимний класс. И я думаю, где это сделать. Если есть какие-то предложения, пишите. Будем рассматривать. Идея в том, чтобы нам было всем удобно. Гостиница, вышел, поработал, пообедал, опять поработал. Ну, в общем, самое великолепное, когда с одной точки можно писать разные мотивы. Будем думать, где это сделать. Давайте совместно. Елена Василенко о моей работе «Длинные тени». Я ее писал на Кипре. Опускался, солнце заходило, ну, как оно еще было, и длинные такие лучи. Нужно было буквально там 10-15 минут схватить состояние. И мы прямо на асфальте, потому что на асфальте были длинные тени, поставили букет с цветами какие-то, элементы там еще. Я класс проводил со студентами. И да, так вопрос-то в чем? Вы не испортили этюд? Ну, в общем-то, это не этюд, а полноценная работа. Мне страшновато на этом этапе продолжать, и нравится такая живопись. Она имеет место быть? Имеет. Сейчас эта работа будет в экспозиции, она уже есть, собственно, в Петербурге, где будет моя персональная выставка с 5 декабря по 15 января. Милости прошу. Пригласительные билеты на открытие я выложу в телеграм-канал для тех, кто соберется приехать. Друзья, присоединяйтесь к моему телеграм-каналу. Код QR на экране. То есть вам живопись такая нравится, но страшно на этом этапе продолжать. Ну а что продолжать, если все закончено? Один коллекционер, который любит мои работы, спросил, а что это так высоко стоит натюрморт? Ну и такие вот тени. Я так говорю, ну объяснять сложно в таких случаях, но идея была в этом – показать красоту теней на асфальте, да, на поверхности. И да, натюрморт задрался, сами цветы задрались. Я люблю необычные решения. Ну, кому-то это может не понравиться. Вот и вы, Елена, видимо, спрашивали, не испортил ли я этюд. Мне кажется, не испортил, наоборот. Мне он нравится своей необычностью. Вот недавно, помните банан, который скотчем прилеплен был? Ну, картина такая. Человек-художник называется Маурицио Кателан, известный инсталляции «Америка» с золотым унитазом. Ну вот теперь на бананы от унитазов перешел, что, в общем-то, недалеко друг от друга. Так вот этот банан был продан на торгах в Сотбис за $6,2 миллиона. Новый владелец банана сообщил в соцсетях, что планирует съесть его в ближайшее время. Сам же автор говорил, что эта работа с бананом была провокационная. Ну, провокация удалась, и денег заработал. И показал, что, в общем-то, движет умами художников и зрителей, и покупателей. Вообще, что нравится, что покупается. Ну, мне до этого еще расти и расти, до таких провокаций. Пока что длинные тени. И то кажется, что кому-то что испортил. Капля воздуха. Можете чуть раскрыть тему? Написала картину «Натюрморт. Розы в стакане» и кружка чая на блюдце.
песочные розы и белая кружка на персиковом фоне. Короче, все сдержанно, но как будто на холсте все не то, и не в композиции, беда в цвете. В черно-белом почти все идеально, но контрастно, а результат в цвете меня не только не устроил, но даже смотрится отвратно. Вопрос, может ли тон активный в цвете давать такой резонанс, который меня не устраивает? Если в ЧБ все идеально, конечно, надо искать цветовые решения, цветовые пробы делать. Прям на маленьких, бум-бум-бум-бум, несколько пятен. И найти гармонию цветовых сочетаний, когда у вас прям будет все нужно сделать так, чтобы это было совершенно, но в тоне сохранить. Совершенно удивительно. Но попробуйте, надо искать. Всякое бывает. Можно же, например, голубой, там, синий с красным, да, вот в тоне идеально будет у вас все, а в цвете так, что просто как сварка, вы не сможете смотреть даже на это. Ну, потому что контрастные цвета положены. Искать надо. В этом-то и прелесть нашей работы, творчества, когда мы в этом удивлении находимся в поиске. Елена Мацкив, натюрморт на фоне зимнего пейзажа на балконе, хорошая идея. Да, так вот, в субботу я вас жду на эфир прямой. Я на своей веранде зимней заснеженной поставлю натюрморт с самоваром таким большим, с какими-то предметами. Мне хочется яркость такую жизни, цвета передать на фоне холодного, такого спокойного пейзажа, на таком контрасте. Эфир будет 30 ноября в 14 часов по Москве. Запись тоже будет выложена в YouTube. Эфир платный. Это новый формат, который я буду продолжать, развивать его, писать. Это, собственно, не уроки, а творческая работа в прямом эфире. Я при вас сочиняю, перекрашиваю, переписываю, размышляю, что-то рассказываю. Вы, не выходя из дома, сидя за компьютером можете, или за телевизором большим, можете наблюдать за этой процедурой создания хода работы, да, и создания произведения. И самые отчаянные могут ко мне приехать на это шоу. Такая опция есть. Заходите на сайт, регистрируйтесь и включайтесь в этот процесс. Так вот, Елена Мацкив продолжает. Хорошая идея. На балконе так актуально. Дело в том, что у нас тут все курортные домики вот с такими балконами и перилами. Лена живет в Калифорнии. Она организовывала мои мастер-классы. Спасибо тебе, Лена. Надеюсь, что мы еще увидимся и будем это дело продолжать. Так вот, зимой точно как твой балкон выглядит. Так зима в Калифорнии, я представляю, плюс 25, наверное. За балконом красота, снег сверкает. Лена, я что-то в удивлении. Шапки на высоченных деревьях, за ними обычно озеро и лес. Сказка просто. Ты о каком балконе говоришь? Необычно, такой вид не складывается в композицию, он однороден, без строений, так как на побережье или на фоне леса. И что придумать, как передать эту красоту композиции? С композицией не знаю. Но сейчас поговорим об этом. Поставить на фоне натюрморт – это вариант, но самовара у меня нет. Так там есть же у вас магазины, где, такие антикварные, где продаются всякие старьевщицкие вещи. Я вот чайник купил там за $1, вот этот вот медный, который все 100 раз писали. Вообще он стоил там копейки или 1,5. И самовары я тоже видел. Мне кажется, надо поискать. Самовара нет, и в таких домиках. Ну, что-то еще придумать. А вазы красивые. Так, скудный инвентарь, ни вазочки красивые, ни яркого полотенца. Так что мне нужны идеи для таких балкончиков. У тебя такие вазы вообще. Самовар уже идея. Самовар хуже идея. Там пробел. А еще что можно придумать, чтобы обыграть балкончик? Надо просто разыграть фантазию. Это твоя фантазия, как ты, что там чего придумаешь. Постановка натюрморта – это особое дело, и я их долго ставлю. То, что вот вам буду показывать, на это может час уйти.
постоянно ходишь, думаешь, перебираешь какие-то предметы, но чтобы это было с наибольшей выразительностью передано. Это долгая работа, как сочинить. Тут я не помогу, друзья. Если у вас какие-то есть идеи для Лены, ну расскажите. Еще очень важный момент, что ты ставишь какие-то предметы, а писать можно. Мне это интересно. Не в лоб. Не переписывая все досконально, и то, что ты видишь, и там что за балкончиком, а сочиняя на эту тему. Вот это ключ. То есть увидела где-то часть неба, посмотри, ее нет в кадре в твоем, да? Но где-то же есть, и ты его включаешь. Увидела красное какой-то там половик, кто-то там трясет, сушит где-то в стороне. Ты смотришь, соотносишь это с твоими, уместен ли он, если ты его включаешь в работу. Ты же видишь отношения, просто глазом шире смотреть. Но вот эта мне идея нравится, так работать. То есть не списывая буквально все в лоб, то, что у тебя, то, что ты выстроила. Двигать предметы как-то, да. Но используя тональные цветовые отношения, которые ты просто где-то вот подсматриваешь и видишь, включая их в работу. У меня так, как у вас, друзья? Или вы прям досконально поставили, прям точь-в-точь, надо все тютелька в тютельку вписать, даже если крышка-то, даже если невыразительно, например, вот это. Ну, поставьте как выразительно. Найдите расстояние между предметами, чтобы это было сильно выразительно. Их масса, чтобы они были разнофактурные, что-то блестящее, что-то матовое, что-то там, я не знаю, стеклянное и так далее. Ну, разная материальность у всех была. Друзья, те, кто не знает, с чего начать в моей онлайн-школе, чтобы двигаться к мастерству, я предлагаю 5 уроков базовых посмотреть. И на них сейчас акции, их можно приобрести за полцены. Первый – это базис, основа видения художника. 13-й – о композиции. Очень много разобрано работ, и в результате разбора можно почувствовать, что такое композиция. 28-й – это просто обязательно, чтобы овладеть перспективой, нужно глубину рисовать. Мы рисуем пространство, пишем его. То есть в двухмерном листе мы рисуем глубину. Нужно знать эти законы и просто на практике с карандашом и бумагой этот урок изучить. Потом 52-й и 53-й. Вот вам задача минимум. Вы знаете, что нужно делать для поддержки канала. Проявляйте активность, задавайте вопросы. Вопросов нет. На что отвечать? После этого кино предлагаю еще одно посмотреть. Называется оно «580. Живопись через силу». Ну, пока, ребята.